общественной информации, новое человечество, по сути, новые страницы в истории мировой, человеческой истории. Вот, и как в Адаме все просто помирали и помирают, во Христе оживают. Просто новая совершенно история. И пусть эта благая весть, она действительно придет в судьбы всех народов. Аминь. Еверехеха Адонай ве ишмареха Яхар Адонай панавлейха вихунекха Иса Адонай панавлейха веяселеха шалом. Да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да призрит на тебя Господь святым лицом своим и помилует тебя. Да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе Ишуа Камашиах, Ишуа Машихейну, во имя Христа Иисуса. Амин. Бог Авраама, Исаака и Якова, Бог патриархов и пророков, Отец наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, и да придет Царство Твое, и да будет воля Твоя и на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день. Прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. Не веди нас в свои искушения, избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Благослови, Господь, нас, распусти с миром, и пусть Твой шалом, Твой мир будет в наших сердцах, Господь, в наших семьях, домах, в наших служениях, Боже всемогущий, в наших общинах, церквях, во имя Христа Иисуса. Боже, благослови, Господь, Киев, благослови, Господь, Украину, Боже, и всю нашу истрадавшуюся планету благослови своим отцовским благословением во имя Иисуса Христа. Пусть Твое это пробуждение, Господь, реформация, в этот год реформации, юбилейный год реформации, 500-летие, Боже, набирает силу большую и большую. И раз Ты усмотрел именно в Украине празднование это одной лишь страны на планете, но празднование 500-летия со дня начала реформации, Боже, то я знаю это от Тебя, это было действительно с Твоего ведома, Господь Боже, и благословение. Это Твой знак, что как тогда с разных стран Ты начинал, то с Армении, то с Англии, то с Чехии, то с Германии, то с США, с разных других стран, то сегодня Ты хочешь, Господь Боже, планетарное это благословение излить отсюда, с берегов Днепра, Боже, с Украины, во имя Христа Иисуса. Слава Тебе, Боже наш! И пусть здесь, на берегах Днепра, пусть всегда звучит хвала Тебе, Иисусу, слава! Иисусу слава, Иисусу слава, луна и песня над схилами Днепра. Иисусу слава, Иисусу слава, співає гімна Україна. Вся земля так довго на цей день чекала, коли лине з неба чистий сильний дощ. Коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось, і цей день нарешті до нас увірвався, він приніс нам віру в світле майбуття. Через свого Сина, всемогутній Батько, нам дарує ріки вічні.
вечного життя. Ісусу слава, Ісусу слава. Лунає пісня на схилах Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава. Співає вільна Україна. Ісусу слава, Ісусу слава. Лунає пісня на схилах Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава. Співає вірна Україна. Люди України, підіймайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог. Він своєю кров'ю розірвав кайдани. Він достоїн слави. Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава. Лунає пісня на схилах Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава. Співає вільна Україна. Ісусу слава на віки, на віки. Ісусу слава на віки, на віки. Слава Ісусу Христу, на віки слава Богу Святому. Амінь. Амінь. Слава Ісусу. Спасибо вам за внимание. Завтра продолжим. Завтра продолжим. И мы всем зрителям тоже спасибо.